замок багажника отпирается электрической кнопкой. И что меня поразило, очень объемный. Сюда можно несколько человек можно погрузить. К примеру, вот так вот. Вот я, и тут еще может человек поместиться. Ну вот. Даже можно переночевать. Каждое прикосновение в шее, спине и ягодицах продумано до мелочей. Друзья, вот приобрел автомобиль Ладу Гранту в Якутске, в автосалоне Колми. Все оформили в кредит. Вот теперь дорога домой ждет. 2000 years later. Здравствуйте, друзья! Вот на днях пригнал машину, купил в автосалоне Колми в Якутске. Это была мечта, моя мечта. Вот. Лада Гранта, седан, стандартный вариант, но самый бюджетный вариант. Для меня, для пенсионера, это в самый раз. Стоит он у нас 470 тысяч. 3 года я откладывал со своей малюсенькой пенсии деньги, и этой суммы хватило наполовину суммы стоимости этой машины, и, ну, остальное пришлось брать кредит в Совкомбанке. Ну, так что вот теперь я счастливый обладатель мечты. Вот вчера съездил в райцентр и зарегистрировал машину. Вот дали номер вот такой. Так что теперь старушка Нива, она теперь будет ездить только на сенокос, на рыбалку, по ягоды, по грибы, вот, на охоту иногда, ну, на уток там или еще куда-нибудь. Вот. А вот эта Лада Гранта, она у меня 6-я по счету машина. Я за рулем уже с 1985 года. 35 лет у меня стаж езды на малолитражках. И все они у меня были отечественные автомобили. Первый мой автомобиль был Москвич-408, подержанный, 10 лет был у предыдущего хозяина. Но потом я на нем почти 10 лет ездил. Но затем у меня был 412-й Москвич, затем у меня была Ижевская Ода, затем была первая Нива, пятидверка, на которой я проездил 5 лет. Вот эта Нива у меня уже 6 лет уже ездит, тоже пятидверка. И вот, наконец, Лада Гранта. Так, ну, какие впечатления? Впечатления, ну, для меня это восторг, полный восторг. Потому что, когда я перегонял из Якутска, сюда ехал 880 километров. Многие участки дороги там асфальтированные, так что ехать было очень приятно. Ну, приятно даже это не то слово. Просто очень комфортно было. Слышно только шелест колес, шелест шин по асфальту и
Шум ветра только. А так двигатель почти не слышно. Никаких там посторонних лишних звуков. Ну, есть там небольшие поскрипывания, но лично я на это внимания не обращаю. И никогда не обращал и не обращаю. Вот. И не знаю, что там пишут, там некоторые писаки, что, мол, там все гремит, там пластик, то-то все, шум такой. Ничего подобного. Едешь на полной скорости, ну, не на полной, а во время обкатки там больше 110-то нельзя разгоняться. Хотя я обогнал Land Cruiser на асфальте. Там хороший асфальт был, участок. Он что-то плелся, этот Land Cruiser, медленно. Ну, я решил его обогнать, а в конце обгона там бросил взгляд на спидометр. Ну, там было 135 км в час. Я даже сам удивился. Просто я не думал, что так быстро ехал. Ну, увлекся немного. Вот. А в салоне можно чуть ли не шепотом разговаривать во время езды. Ну, если, конечно, не по гравию. Ну, по гравию он, конечно, там гремит, естественно. А так все нормально. Вот. Давай посмотрим по комплектации. У нас, ты говоришь, самая бедная комплектация? Самая стандартная, базовая, ну, голая, короче, комплектация. Там нету электроусилителя руля, нету. Так что, когда начинаешь трогаться с места и особенно маневрировать, то несколько туговат, конечно, руль. Но нам это не привыкать крутить. Это даже некая разминка получается. Нету стеклоподъемника, электростеклоподъемника. Нет привода для зеркал. Но, конечно, нет кондиционера. Но если все эти прибамбасы включить, то вот эта самая базовая Гранта, она будет стоить уже где-то 600 или 700 тысяч рублей. Это для меня уже неподъемная сумма вообще. Вот. Даже мечтать не приходится об этом. А так все в порядке. А двигатель какой объем? Двигатель объем 1,6 литра. Поперек стоит. Вот. А двигатель наш, российский? Двигатель российский, да. Сначала я думал, что это заморский какой-то двигатель. Но оказалось, что наш родной. Вот тут сделано в России, вот надпись есть. Ну, может быть, по лицензии какой-нибудь там иностранный двигатель, да. Ну, тут написано АЛЗ 11186. Ну, я не знаю, какие двигатели на ВАЗы ставят. Может, это и восьмерочные, да? Или десяточные двигатель. Я не знаю. Может, от Скалины. Я тоже не знаю. Но он принципиально отличается от тех двигателей, которые стояли раньше на Жигулях. И на Ниве, что у нас стоит. Вот. Ну, инжектор. Да, это инжектор, тут ремень привода ГРМ. Так, могу сказать, что я заметил, когда ехал сюда, то бак у него 50 литров. И вот я доехал до Нюрбы, а это почти 800 километров. И у меня еще был бензин в баке. Но я перестраховался и подзаправился. И по моему подсчету, ну, по примерному такому подсчету, на 880 километров пути я израсходовал чуть меньше 50 литров. Ну, где-то 46-47, наверное, литров бензина. Почувствуйте разницу. Вот ко мне приезжал брат жены из Якутска на Land Cruiser. И вот я спросил у него, какой расход бензина туда-обратно гоняешь. Он сказал, тут приезжает сюда, потом обратно едет в Якутск, и на все про все у него уходит 480 литров бензина. Но у меня, наверное, ушло 48 литров бензина, пусть даже будет в 10 раз меньше. Так что почувствуйте разницу. То туда-сюда долго буду. Ну, буду. Ну да, туда-сюда где-то литров 90. Но это сейчас обкатка еще идет, да? А когда приработается двигатель, то еще меньше будет
расход. А Ой. потом у нас ведь еще там паромы есть, там по песку езда, и многие участки у нас дороги строятся, и там тоже рыхлый песок, и все это тоже повышает расход. Ну а весной, когда дорога будет укатанная, там нигде не будет ни паромов, там ни зыбких песков, ничего, то там, я думаю, 40 литров на 880 километров это вполне реальная цифра. 40 литров расход бензина. Туда-обратно 80 литров. Блювел девять. Нет, почему? До Якутска? Hadi что 2 litre. Конечно. Реально. Я же подсчитал. 3 litre 4 litre не едет. 3 kilometre. На 100 километров расход 5,2 литра. Но у нас ведь не 1000 километров, а 880. По сравнению с моим УАЗиком. Что, нюхаешь? Просто нюкает бензин, да. Привод передний или задний? Передний привод, да. Подвеска Макферсон. Ну, как у всех нормальных автомобилей во всем мире. А сзади? Амортизатор или тоже Макферсон? Сзади подвеска, ну, балка стоит, ага. А, тут интегрированный. Замок багажника отпирается электрической кнопкой. И что меня поразило, очень объемный вот, багажник. Сюда можно, несколько человек можно погрузить, к примеру, вот так вот. Вот я, и тут еще может человек поместиться. Ну вот. Тут поспать можно. Даже можно переночевать. Без больших удобств, конечно. Вот это приятно удивило. На днях я ездил в соседнее село к нашим родственникам, к бабушке. Я выкопал у нее картошку. Ну, мы с внучкой моей ездили. Там еще 2-3 помощника было. И вот там выкопали 28 мешков картошки с поля, да? А они мне пытались дать 5-6 мешков картошки. Но, конечно, я перегружать машину не стал. Я взял только 2 мешка. Закрутил багажник и почти там осталось место еще где-то на 5-6 мешков. Вот. Вот такой багажник. Вот тут ручка даже специальная вот есть. Очень удобная. Вот. Берешь, не пачкаешься, ничего. Опускаешь и закрылась. Так что ощущения самые-самые приятные, самые хорошие. Но просто одно удовольствие ездить на такой машине. И это действительно самая народная, самая востребованная машина. Ну, для таких бюджетников, как я, наверное. Ну, или для молодых людей тоже. А температура это двигателя? А, Да, это 40 градусов, это температура двигателя. ну, охлаждающая жидкость. Да. А наружная температура показывает? Нет, наружной нет. Тут минимально часы, пробег, километраж и температура, и количество бензина в баке. А расход там всякое не Нет, показывает? расход ничего нет. Тут лишних прибамбасов ничего нет. Так, еще, что меня вообще приятно удивило, это климатическая установка. Вот она. Она имеет вот, ну, как на иномарках, там обдув, куда обдувать. Так, вот есть вот эта ручка, которая регулирует воздух. Горячий воздух, холодный воздух. И что меня удивило, что когда я ехал, было довольно тепло, даже жарко. Сквозь стекла солнце сильно пригревало. Так вот я включил обдув холодного воздуха. И вентилятор включил на малую, на одно деление. И просто так свежо, так обдувает, что даже никакого кондиционера даже не надо. Ага. А когда включишь на полную, то вообще сильно дует. Очень сильно. Так что по сравнению с кондиционером это даже намного лучше. В том плане, что еще не надо платить лишние деньги за кондиционер. А чтобы кондиционер поставить, это разница будет где-то около
ну, наверное, чуть меньше 100 тысяч только будет, Вот да. подушка безопасности, они имеются? Есть, вот подушка пассажира, а вот подушка водителя. Самая бедная комплектация? Да, это самая бедная комплектация, но голая практически, да. Подогрев заднего стекла. Да, есть подогрев заднего стекла, Коробка пятиступка. пятиступенчатая. А, да, еще там вот эти охаиватели, злопыхатели-то пишут, что вот, мол, коробка там с треском включается, не выключается, там шум, треск стоит. Ничего подобного. Просто как по маслу работает коробка. Вот у меня сейчас пробег уже 1916 километров. Вот. Абсолютно никакого шума, треска, гамма, так сказать. Идеально работает. Мгм. Просто идеально. Можно, конечно, было бы купить и со всеми этими богатыми комплектациями, но бюджет не позволяет. Но она на гарантии, 3 года гарантии, да? Как и у меня? 3 года гарантии, но за это берут много. Там несколько страховок, вот, прочих. Я думаю, что как-нибудь обойдусь без этого. Сам могу мелкий ремонт производить, там замену деталей, прочее. Вот. И... Поехали! Да, это предупреждает, что ремень не нацепил. Вот теперь спокоен. Вот у нас грунтовка гравийная, но разговаривать можно абсолютно спокойно. Ну, конечно, на Ниве оно, конечно, намного громче, но Нива, ведь она в основном машина-то для бездорожья, так что ей можно многое прощать. К тому же Нива — это самый лучший вездеход в своей нише, в своем классе. А вот для трассы, для поездок в райцентр, для поездок в город, там ведь у нас сейчас 2 квартиры, и дети живут, и внучка там живет, так что можно будет навещать их уже почаще. Уже можно очень быстро доехать с малым расходом и очень вполне комфортабельно. Ты на паромы ходил-выходил, нормально было? Так, заезжать на паром, выезжать из него. Я уже много раз, и в райцентр уже несколько раз ездил, и пока ехал из Якутска, несколько паромов было. Абсолютно никаких проблем. Тут клиренс 16 сантиметров против 12 у Жигулей. И у Нивы 22 сантиметра клиренс, а здесь 16. Так что никаких проблем ни на проселке, ни при въезде и съезде с парома. Вот. Никаких не встречал. Абсолютно. А в прошлый раз у меня вышел на канале ролик, ссылка будет вот тут, про то, что мы притащили папину Ниву На буксире. на буксире с 8 километров с тайги.
Так, вы в комментариях писали, что интересно, что с ней случилось. Вот сейчас мы покажем. Да. Оно стало как... Сначала провалилось сцепление, а потом стало как каменное. Ну, когда мы приехали на буксире домой, потом я посмотрел, и вот оказалось вот что. Заело главный цилиндр. Ой, не главный, простите. Это рабочий цилиндр сцепления. Взрывного. Нет, сцепления, рабочий цилиндр. Вот. Там внутри у него заржавело вот. И когда я надавил на рычаг, да, на педаль сцепления, поршень он вышел до отказа, и там в этой ржавчине он застрял, оказывается. Застрял и держал муфту сцепления отключенной. Ну вот, причина выяснена. И вот вчера, когда я ездил на регистрацию, я приобрел вот в магазине новый гидроцилиндр. У нас он стоит 1070 рублей. Ну вот, так что теперь осталось полчаса делов поставить, прокачать, и я уже могу ехать на охоту. Вот. Но в тот момент в тайге причина была неизвестная. Там поднимать машину, осматривать без инструментов и так далее. Причина была вот в этом. Если бы мы там знали вот эту причину, можно было бы ее как-то отпустить и поехать. Нет, в полевых условиях это разобрать нельзя, потому что там, оказывается, Жидкость. вот надо. эти надо сначала слить жидкость тормозную, потом откручивать вот эти шланги. Оказывается, даже здесь очень трудно было отключить. Пришлось тут большими тисками зажимать, помогать, вот рычаг такой делать. И только после этого удалось открутить вот отсюда тормозной шланг. Нет, я в смысле, у тебя вот этот шток заклинил вот в таком положении максимальном, да? Ну, поршень заклинило. Поршень. А можно было бы просто постучать, и чтобы она отпустила? Можно было. Но тогда мы не догадались. Ну. Итак, отец купил Ладу Гранту новую 2020 года выпуска с дилера нашего. Так что, ребята, напишите, пожалуйста, в комментариях, что вы об этом думаете. Купили бы вы Ладу Гранту за 470 рублей? И хотите ли вы, чтобы мы дальше освещали про жизнь Лады Гранты зимой, в наших холодах и так далее? Напишите ваше мнение, комментарии. Всем спасибо, всем пока. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки.